понимаете, что у вас не хватает физической энергии, и по утрам вы ощущаете, будто ваш организм проснулся слабым, и у вас нет практически энергии на протяжении дня, как говорят многие люди, я хочу вам дать ряд эзотерических методов, как накачать себе энергией так, чтобы на протяжении дня было много энергии. Объяснение этому есть. Это практика, которую я выполняю на протяжении многих лет каждое утро. Выполняется она очень легко. Я пробовал не делать и пробовал делать. Когда делаешь, лучше себя чувствуешь, когда не делаешь, хуже. Итак, как она выполняется? Обычно я беру четки, и у этих четок выставляют 20 бусин. Выставляют 20 бусин, и один цикл это 20 дыхательных упражнений. То есть я делаю 20 глубоких вдохов и глубоких выдохов. Когда я делаю глубокие вдохи и глубокие выдохи, моей задачей является не вдохнуть, а как можно сильнее расслабиться. Но при этом есть одно условие: необходимо немножко поднимать голову вверх. Я это делаю вот так, как бы раскачиваясь, как матрешка. Я делаю так. Если у меня начинает кружиться голова, я не дышу так быстро. Если мне плохо, я не останавливаюсь. Я делаю просто более короткие вдохи, но при этом я выравниваюсь, при этом я расслабляю плечи, я расслабляю голову и делаю 20 глубоких или не глубоких и не очень быстрых вдохов и выдохов. Обычно это занимает не больше 1,5 минуты. Когда я закончил, в этот момент я должен остановиться. Если хочется зевать, необходимо зевать. Потому что зевание наполнит вас, ваше тело в середине, как бы развернет ваше тело в том месте, где есть сжатие энергетическое, как бы распрямит как бумагу. И в этот момент необходимо засечь время и сделать один неглубокий на самом деле вдох. Вот такое, расслабить плечи, закрыть глаза, не выпячивать живот и постараться мысленно продолжать дышать. Возможно, у вас получится не дышать на протяжении 1 минуты, 2, 3, 5 или даже 6 минут. Все это время человек как бы наполняется этой энергией праны, и после чего заполняет себя, и энергия праны, жизненная энергия, которая необходима человеку, она забирается из тех вдохов, выдохов, которые он перед этим совершает. Ну, я это воспринимаю где-то так. Так мне в свое время рассказали те люди, которые меня обучали. И это имеет очень мощный эффект. Почему? Я делаю таких подходов обычно не больше 3 или 4. Это занимает в общей сложности у меня не больше 10 минут. Если вы хотите и вам очень необходимо, я как-нибудь проведу сангая, где вместе со мной мы сможем вот таким образом подышать. Второй вариант выполнения данной практики. Очень часто человек замерзает, что говорит о том, что ему не хватает энергии тепла. Существует еще один метод вот такого простого дыхания. Необходимо сесть на кончик стула, при этом необходимо расставить как можно шире ноги или колени, при этом делать вдохи и выдохи тоже не более 20 штук глубокие, выпячивая живот и втягивая живот. В самом конце человек должен, то есть когда завершается дыхание, 20-е, человек должен выдохнуть и задержать тоже на небольшое количество дыхания, не вдыхая, удерживая на протяжении не более чем 1,5 минут. Данное дыхание, оно уникально тем, что в дальнейшем дает человеку возможность не бояться холода, наполняет человека энергией тепла, также дает человеку возможность как бы желание купаться в холодном, исчезают ангины и так далее. Ну и третье дыхание. Это дыхание, когда человек дышит носом. То есть человек делает точно так же 20 глубоких вдохов, выдохов носом, голову при этом не задирая, делает так. Максимально расслабляя при этом свое тело, вдохи неглубокие. И на 20-е дыхание он делает задержку дыхания. И продолжает, закрывает глаза и мысленно продолжает дышать. Это дыхание, оно активирует сознание, при этом очень улучшает человеку зрение, слух, дает человеку еще и концентрацию памяти. Ну и последнее, это дыхание через язык, сложенной трубочкой, ситали. То есть человек складывает язык трубочкой и делает через такую трубочку глубокий вдох, после этого ненадолго задерживает дыхание, расслабляет плечи и выдыхает.
При этом не нужно делать никаких кумб или замков в своем теле. Такое дыхание, оно обычно очищает у человека глазные протоки, носовые протоки и слуховые протоки. Тем самым у человека могут пойти на этом фоне слезы, он может начать зевать, он может начать покашливать. Это все правильно. Данное дыхание омолаживает голову и делает человека гораздо моложе, чем его сверстники. Ну,